Вот сейчас мы будем делать опись. Значит, Покажите нам. А, 20 долларов. Ну, золотые американские. Я не знаю, как вы получать зарплату. Все, 100 долларов. Штучка. Мы опись не делали. 3, 4, 40 тысяч долларов приблизительно. В такое время суток выезжает машина с Национального банка Украины. Возникли подозрения, почему она выезжает и что она везет. Мы остановили, попросили Разрешение досмотреть, водитель отказался, мы заблокировали машину, вернули ее обратно, открыли при свидетелях, при кинокамерах, посмотрели, что там действительно содержатся какие-то ценности, мы их изъяли. Поїжджала в машину з моїми особистими речами. В ній знаходився, знаходилася корінька з грошима. Скільки грошей там було? Ну там до 100 тисяч.